И девицы под окном Размечтались вечерком. поскорее бы выйти замуж, Надоела в девках рямуш. Только за кого попала, Выходить бы я не стала. Я пошла за бизнесмена, Как за каменную стену. Полюбился в маме взять, Только где ж такого взять? Ну, а я наверняка Вышла бы за поляка. И пока он плавал море, я б жила, не зная горя. Моряков, то нынче нет, это просто раритет. Вот бы выйти за военный, сильный, необыкновенный. С ним бы счастлива была, Парень крепким, как скала. Размечтались мы, девчата, измельчали все ребята. На диване в кем валяться, да футболом любоваться. Ох уж это молодежь, ух. все им за. Не терпешь, разговор позвольте влезть. Знаю я, где парни есть. Ни один, не два, не три. Где же это? Говори, посмотрите-ка сюда. Вот здесь парни, хоть куда, не военный. Ну и что ж, каждый старый и хорош по персоне на сестру. Чуль, я этого беру. Мне вот этот улыбнулся. Мне вот этот привернулся. Все ребята хороши! Прямо праздник для души! Девчата, вы, конечно, чуточку правы. Сегодня праздник. И это праздник наших замечательных мужчин. Давайте их сегодня поздравим от всего сердца. Ну, как вы знаете, быть к сердцу мужчин лежит, знаете, через, через что? Через желудки. Ну, на 8 березня, что вам